Сидим, установил мне варочную поверхность. Подключил. То есть у нас было здесь две розетки. Эти розетки от разных фаз. Получается, что он одну розетку спустил вниз. Вот, чтобы ее не было видно, в шкафу будет. Я еще Диме говорю, хорошо, что мы фартук не сделали. Сейчас бы, конечно, была бы дыра здесь. Ну, наверное, весной только будем делать фартук. И это отверстие закроется уже плиткой. Но можно, конечно, шпатлевкой закидать туда дыру. В общем, так, все закрутил там провода. Все. Теперь у нас варочная поверхность, которую мы вообще, в принципе, не планировали ставить сюда, в основной дом. Теперь нам нужно купить вытяжку на 60. Ошибку показывает, потому что ничего не стоит. Боже, мне с тобой еще разбираться. То есть вот так гудит она. Они реально все гудят? Заляпыш. Ты такой заляпыш, да? Это не плита, это какой-то заляпыш. Ну, я уже вижу. Все, на кнопочку нажала, след оставила, отпечатки. Это про... А, да, точно. В том году тоже был проектор. Детям счастье-то какое, да? Ты, снеговик, ты куда? Прикинь, какой красавчик. Красивый, да? Симпатюшка. Да, я, кстати, видела, Валберс продает. Красиво, да? Почему такая красота? Станица готовится к Новому году. А мы занятия идем, да, Настасечка? Да. Скоро будет елка главы. Опять концерт. Я помню, когда там был елочка. Да, скоро будут подарки. Настась, мы не туда, доча. Нас папа с другой стороны ждет. Настасье, нас очень нравится заниматься танцами, да, Настасья? Да. Да. Касатка, касатка. Лена тоже глядит, у нас сегодня пятница. Учебная неделя закончилась, все. Погода вообще прекрасная. На улице тепло, тихо, ветра нет. Красота, вообще прекрасное время для прогулок. Последние денечки, потом опять начнутся холода, ветра. Мы на 3-4, не открывай. Не открывай рано, я тебя веду за ручку. Сейчас увидишь елочку, не открывай глаза. Жди, жди, жди. Встаешь вот здесь, не открывай. Все. Ну как? Прикольно. Нравится? А, какая красотка, да? Да. А смотри, какой прожектор. Там снеговик. Иди посмотри. Беги. Смотри, какой снеговик. Иди, заходи туда. В кружочек. Танцует свой танец. Все? Все, домой? Да. Ну, фототься же не будем. Подождем снег. Пошли, папа, там. Поедем домой. Пошли. Что ты хочешь? Фоткаться хочешь? Ну, пошли. Идем. Ты так будешь стоять здесь? Давай, стой здесь. Такой у нас движ. Постоянно движуха в станице. Даже вечером. Настя, дай ручку мне, там вдруг машина. Куда пошла? Идем. Обойдем здесь. Припарковались мы, пока Анастасия занималась, по магазинам проехали. Лампочки нам надо было для люстры. Купили мы все-таки новую люстру в гостиную.
Покажем сейчас. Ой, какой грязный. Видишь, какая у нас грязная машина. Дожди. Настя, надо было около этой тачки фототься. Вообще было бы круто. Это зеленый? Да. Он же чужой. И что? А скажем, что твой. Всем добрый вечер у нас, потому что вечер. Поменяли мы люстру у нас в гостиной, потому что старая наша люстра, хрустальная, да, она эффектная, красиво смотрится, но 26 лампочек, это, конечно, перебор. В итоге, спустя сколько, почти 2 года, да, мы все-таки решили ее поменять. Купили мы в классическом стиле, потому что у нас кухня, гостиная — это как бы одна общая комната. Кухня в классическом стиле, и, в принципе, диван у нас тоже в классическом стиле. И современная люстра нам никакая бы не подошла. И, по сути, ничего нам и не понравилось. Мы смотрели в Леруа Мерлен и в Бау-центре города Новороссийск. То есть мы объехали все магазины, ничего не нашли. В итоге к нынешней люстре мы еще подобрали 2 бра в таком же стиле. Вот они настоят. Сейчас включу вторую. Смотрятся они хорошо. Единственное, конечно, изначально мы не рассчитывали вешать бра, да, на стену. Если бы планировали, то уже сделали бы в стене типа траншей, да, такие маленькие, чтобы спрятать эти вот провода. Вот что Диме не нравится. Он говорит, да мне вообще не нравятся эти провода на стене. Да, они, конечно, вид портят. Но пока так, а там посмотрим. Отверстие, прежде чем сделать отверстие под бра, Дима делал прорези на обоих. На случай, если придется их вдруг надоедят, мы их снимем. Просто подклеить обои, и не будет видно отверстия. Ну, то есть так. Смотрится, конечно, красиво. Ну, не знаю, мне нравится. Диме, говорю, не хватает картины посередине. Но мы не любители картин, как уже, наверное, заметили. У нас дома картин нет. У нас единственная картина, и то модульная. Она висит в прихожей. Ну, потому что она была у нас. Мы ее привезли с Ульяновска. У нас висела сначала в гостевом, потом в итоге занесли сюда. Ну, не любим мы картины, что сделаешь. Но люстра красивая, мне нравится. Она большая в диаметре, больше 70, почти 80 сантиметров в диаметре. То есть вот идеально, потому что я смотрела люстры, все они какие-то маленькие. И, конечно, сейчас люстры все делают под лампочки 17, а нам надо было под Е27. Вот. Но еще не все лампочки горят. Не хватает 2 лампочек, надо докупить. Купили мы прям маленькие лампочки, сейчас покажу. Ой, это уже у нас в Варениковской. Вот такие малюсенькие прям. Вот такие маленькие лампочки по 69 рублей, по-моему, они стоят. Хорошенькие. И их не видно. Вот единственная картина в нашем доме. Ну, она такая нейтральная. Мы ее покупали вообще на кухню в квартире. Она там подходила по цвету, имею в виду. И тюль у меня была такая черная с серебром. И вот она там была идеальна. Ну, сейчас висит здесь. Не знаю, в принципе, она такая, то, что нейтральная, подходит, наверное. Прихожая, которая ведет в детскую комнату, у нас висят просто типа коллаж с фотографиями, просто наши семейные фотографии. Это, конечно, не все, это вот выбрали. И эти рамки я покупала тоже еще в Ульяновске. И они у нас до самого переезда сюда, вот столько лет уже прошло, они лежали, я не знала, что с ними сделать. Была идея в центральной самой большой рамке сделать наше семейное большое фото, а по бокам дети наши, то есть Настасья и Лена. Ну, в итоге сделали так. И что хорошо в будущем, да, ну вообще можно менять просто набор фотографий. Ну, пока так. Ну, это картина, которую сделала Лена. Картины по номерам разукрашивала. Вот. Как бы свободный опять один. Его мы тоже потом поменяем, фотографии туда поставим. Да, Настасечка? Все заболели у нас. Ну, сейчас она упадет. Потряси ее, да. Все болеют у нас. Сделали мы, наконец, камин. С девочками помогали девочки, потому что Диме некогда, он занимается воротами. Хотели сделать вообще просто временный
который можно было бы, например, потом вынести в гостевой после Нового года, ну, как говорится, до следующего Нового года. Для, так сказать, новогоднего настроения. Ну, кто-то у меня бегает здесь, а? Я ниндзя. Ниндзя. Ниндзя-то охрипла. Голос пропадает у этой ниндзя. И что в итоге? В итоге у нас, как всегда... Ты балерина? Да. В итоге у нас, как всегда... Мы начинаем заморачиваться. Нам хочется, чтобы было как-то покрасивее. В итоге к чему мы пришли? В итоге мы пришли к тому, что этот камин теперь у нас не транспортабельный. Его если выносить... Я не знаю, как его носить, потому что у нас и нижняя основа, и верхняя основа пенопласт, а он, как сказать, он хрупкий. Если поднять резко одну часть этого камина, то, мне кажется, может сломаться. В итоге Дима говорит, что ну и пусть тут остается. Ну, не знаю, посмотрим. Делаем так-то, в принципе, очень даже красиво. Такой капитальный камин получился у нас. У нас столешки нет. В общем, пока делала. Сначала как бы одна идея была, потом другая. В итоге переделки и все по новой, да. Тут доработали, там доработали. Это было все в ходе действия, потому что изначально даже не знала, как правильно его сделать. У нас получилась столешка такая выгнутая. Идет такой прям... Я еще запенила внутри. И подтянула, которые притарчивали. Все. Теперь у нас стоит такой полукруг. Сверху видно нет. Теперь нам нужно переделать столешницу. Дима предлагает, у нас есть щиты от шкафа, который Дима делал еще в Ульяновске детям в комнату в виде домика. Он делал фасады из евровагонки. И выкрашены у нас были в белый цвет. А вообще этот шкаф он сделал для того, точнее не для того, а потому что он делал детям двухъярусную кровать в виде домика. Я вложу, у меня есть видео, как эта кровать выглядела. И, соответственно, как выглядел шкаф. Шкаф этот был сделан просто для игрушек, для каких-то мелочей. Просто он, чтобы подходил к этой кровати. Как бы в одном стиле, чтобы было это у них. Дополнение кровати, так скажу. Вот. Фасады от этого шкафа мы забрали с собой при переезде. И так они у нас и лежат. Бесхозно, никуда их не применили, да, ничего с ними не сделали. Дим предлагает их как бы распилить и сделать столешку. Такая будет деревянная столешница. И может быть будет красиво, ну не знаю. Так, сделали мы, значит, из пенопласта. И, как я уже сказала, вот видно его, да, пенопласт. А вот кирпичики, я вот говорю, в ютубе смотрела, многие делают просто пенопласт, и там выжигают как-то вот эти швы, да, просто, и все, и красят. У нас, я говорю, получился такой прям тяжеленький камин. Это гипсокартон, этот гипсокартон у нас был. Он у нас лежал нарезанный, мы его использовали при отделке стен в гостевом доме. У нас в гостевом доме под кирпичик именно вот благодаря вот этому гипсокартону. То есть были все под размер, вот такая толщина его. И в итоге я нашла целый ящик у нас сложенный был. Еще думали, куда, думали, выкинуть, может, уже лежат, столько лет лежали, да? Ну, сколько лет? 4 года почти лежали у нас эти остатки. И вот они пригодились. Вот целый ящик гипсокартона. Как раз нам прям тютеньку в тютельку хватило. Все, пригодился нам гипсокартон. Сейчас при помощи пакета буду делать типа кондитерского мешка и заполнять вот эти все швы. Соответственно, их затирать так вот пальцем я делала, как я помню. Красить будем в бежевый цвет, потому что это больше нам подходит. А швы, наверное, останутся белыми. Потому что сначала, значит, я пройду швы, потом покрашу белый цвет. У меня осталась краска, наверное, пол-ведра еще осталось краски, как раз вот для стен, да. И нужно купить колер. И уже потом сверху накладывать второй слой бежевый. Ну, потому что вообще, конечно, камин красиво бы смотрелся белый, но на фоне нашей стены белой это же просто на золотинка чуть-чуть не подойдет, поэтому будем красить бежевый, чтобы он немножко выделялся. И, в принципе, будет подходить к нашему дивану бежевому. Ну, вот такого плана. Ну, вот у нас, конечно, есть прорехи. У нас нет потолка. По сути, надо было бы, конечно, здесь такое что-то типа
перекладины сделать и тоже заложить, ну, обклеить гипсокартоном, но у нас его уже нет. Ну и, в принципе, тут не сильно заметно, да? В общем, сделали из того, что было, а вот потом, что было, все доделывали. Ну, в общем, мне сейчас нужно будет подрезать эти вот швы. И, наверное, займусь, начну, надо делать его. Скоро у нас елка придет. Мы заказали в этом году елку искусственную. Никогда в жизни не было искусственной елки. Ну, кроме маленькой, которую я девчонкам в комнату ставила всегда. Вот в этом году что-то мы с Димой пока в Леруа ходили, смотрели елки эти искусственные и пришли к выводу, что почему бы нет. Вот. У нас всегда была живая елка. Ну, в общем, так. Это Лене, кстати, подарили Снегурочку и Дед Мороза. Еще будут гномики. И у нас кролик есть. У нас же вроде как год кролика будет. Ну, в общем, все это потом доделаем, придумаем, как что поставить. Такие у нас пока дела. Наступающего Нового года.